мозг к всему привыкает. Мозг к всему привыкает, это проверено. Я уже, братцы, смотрите, проверял такую тему, что просто... Я, я купил себе масло, да, я ничего там не употреблял и так дальше. Масла хватило. И я в 7 часов, ровно в 7 часов, просто мазал его и кушал. То есть один, то есть... Как его? Взял, ну, отрезал хлеба, намазал и скушал, и так к 7, э, к 7 вечера. То есть к семи вечера, я так делал три дня. И за три дня, прикиньте, я просто привык, и мне мозг на четвертый день, я уже не ел его, и мне мозг на четвертый день э, хотел. То есть хотел его употребить, то есть хотел что-то ну, чтобы я употребил это масло. Вы представляете? То есть, смотрите, как это работает. Система, да, мозга заключается на дофамине. То есть, на дофамине, если ты что-то употребляешь, у тебя растет дофамин. У тебя растет дофамин, и все равно, что ты хоть землю будешь жрать, у тебя будет немного дофамина прибавляться то есть все равно сколько что ты там и как и если ты что-то жрешь или пьешь там и так дальше употребляешь что-то тебе тебе мой друг просто не будет просто повышается дофамин и все но смотрите если ты что-то употребляешь какую-то там чтобы травить себя какие-то сигареты там, э, как, как, какой-то, понимаете, там алкокал, там гной всяческий, там, ну, э, человеческий гной всяческий употребляете, понимаете, там, э, это оно в Х10 повышается у тебя дофамин. В Х10 у тебя дофамин растет, и ты просто... Уже, прив... ну, мозг привыкает к всему, понимаете? Он к маслу привык, вы представляете? К маслу, простому к маслу, ну, что мазать на хлеб, понимаете? То есть, и вы представляете, как привыкает мозг, как привыкает мозг к, к какому-то алкоголю, там, нар... ну, какой-то там хуйне непонятной. Представляете, как это действует на мозг? То есть мозг, он охуевший с этой всей темой. То есть мозг, он хочет, понимаете, постоянно, чтобы ему кайф давал, ты приносил и так дальше. И все, и ты получается, просто мозг, когда ты употребляешь что-то, мозг очень сильно быстро привыкает. Очень сильно он привыкает и очень сильно он хочет чтобы ты опять употребил его чтобы у тебя дофамин вырос чтобы он был постоянно в комфорте но мозг не осознает что вре... дальше мозг не осознает это потому что если он осознавал не вредил не вредились бы дальше органы то есть мозг не осознает дальше что если ты что-то там употребишь Тебе у тебя может начаться проблемы, то есть гормональная система она не понимает этого и мозг тебе дает, там употреби, ему хорошо, но все, то есть гнобиться, все делается так, чтобы ты, чтобы ты убил себя, а мозг, мозгу ему все равно, как ты достанешь удовольствие, понимаешь? Так что, братья мои, живите здраво, чисто, качественно. И все должно быть прекрасно. И смотрите еще одно. Когда ты, когда ты э, просто будешь э, что-то там, ну, употреблять и тогда же, очень привыкание. Сразу же, мгновенно, потому что прикиньте, на масло я бы посел, да, если я бы неосознанно этого бы не делал ради эксперимента, я бы просто на масло посел бы, бы масло. А так на сигареты, там, на ал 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 алкокал, оно в x2, то есть x10, вы представляете? То есть x10 тебе просто гарантированно. И все, и потому и ты всей херне просто привыкаешь и все. То есть, и это работает так то есть ты к всей херни привыкаешь что сейчас есть к тиктокам этим деградационной темой, схемой всяким, всякими, что сейчас просто делается и ты просто живешь без, без цели такой просто чтобы э, удовлетворить свой мозг то есть просто чтобы кайфанул мозг, удовлетворить его и все. Понимаете? То есть, и это так работает. Это так работает, мой брат. Так что ничего не употребя, не употребляй какую-то херню в себя. Должно все быть прекрасно у тебя, мой друг и живы, здраво, качественно, чтобы мозг привыкал только к хорошим темам, а не плохим. Вот смотри, я уже так э, просто перетрансформировал свой мозг, что у меня от спорта ломка, то есть, если я не позаним... если я не позанимаюсь день, если я не позанимаюсь своими делами, у меня ломка берется, понимаете? Вот это, вот это, понимаете, смысл жизни. Что качественно жить, достигать своих целей качественно, не уходить от реальности и так дальше. Я уже перетрансформировал так свой мозг, что у меня ломает, если я что-то не сделаю полезное для себя, качественно. А теперь представьте, что я что-то употреблял бы, вы это видео ничего бы не видели меня и так дальше. Просто потому что не было у меня энергии и просто голова моя не работала так. Не работала на успех, а просто на деградации я был бы, как и все. Понимаете, что сейчас делается, блядь. Так что мы работаем, развиваемся, занимаемся, и все у нас будет прекрасно. Еще одна такая тема. Как ты э, сможешь себя повести? То есть, смотри, если да, ты откажешься, будешь отказываться постоянно, мозг будет осознавать, что это вред, и он тебе не захочет. То есть, ты посмотрел, посмотрел, да, там на алкокал, да, ты посмотрел на эту хуйню, то есть, и для тебя мозг сразу остановил, потому что ты отказался от него. Он знает, то есть, надо трансформировать мозг на вред, то есть. Надо трансформировать мозг на вред и все у него будет прекрасно. То есть это хуйня, это вред. То есть ну мозг должен осознавать, что это вред. Если он не осознает, он будет просто убивать тебя. Мозгу не, не ну как тебе сказать э, мозг. Почему там, когда ты там что-то набухаешься и так дальше, там голова болит? И так дальше, потому что мозг рушится просто. Он, ты просто не представляешь, какой ущерб просто мозгу наносишь. И если у кого там кто уже набухается, прикиньте, это научно доказано, там канадские ученые делали такую тему, кто уже набухается, да, и у них нету никакого там ну голова не болит и так дальше, просто уже нечего умирать, прикиньте, мозгу. Представляете, какой пиздарец делается? То есть уже нечего умирать. То есть это вообще ужас. То есть мозгу нечего уже умирать, и голова не болит, блядь. То есть как отби отбитая, понимаете, уже. Как отбитая полностью. И все, братья мои. И мы работаем дальше, развиваемся, занимаемся собой. И только на хорошие, на качественные мысли и на хорошие привычки будем трансформировать свой мозг. Так что, братья мои, всем удачи, всем добра. Занимайте собой.